Сейчас выскажет главный тренер Кировоградской зерки Сергей Дмитриевич Монетик. Пожалуйста. Спасибо большое. Ну, в первую очередь хочу поздравить всех болельщиков Кировоградских, которые за нас так переживали, в этой игре поддерживали на протяжении всего матча. Очень приятная тенденция от игры к игре, что количество зрителей, болельщиков увеличивается, поэтому это, конечно, хороший показатель. И касательно игры, мы... Знали, что команда, которая к нам приедет соперника в очень сложная команда. Семь туров последних команды не знают горечи поражений, поэтому мы ожидали, что игра будет очень сложная, тяжелая. Что-то получилось, что-то не получилось. Но в целом ребята молодцы, дотерпели. Были еще ряд хороших моментов, которые должны были реализовывать. К сожалению, не получилось. Ну и возле наших ворот тоже был хороший момент, когда они могли сравнивать счет. Поэтому мы немножко были удачливы в этом моменте. То, что мы запланировали, в принципе, в большей степени выполнили, нейтрализовали их не сильные стороны. Да, команда «Нефтяник» построила свою игру на игре на контратаках, что мы рискуем, что будем раскрываться, что у нас появятся свободные зоны. Вот. Но опять же хочу сказать, что в целом ребята справились, и линия обороны, и средняя линия, линия атаки. Значит, если не пропустили, сзади ноль, а впереди забили, значит это уже положительный, хороший момент. Поэтому спасибо еще раз всем за поддержку. Вопросы? Сегодня наконец-то со штрафного забил Щедрый. Он до этого пристреливался издали, сегодня забил. Как то его команда? поздравляет сейчас, наверное. Ну, конечно. Мы ему еще до игры сказали, что Артем, не переживай. Он так, скажем, болезненно это переносил, что не мог он никак забить. И мы ему сказали, что Артем, забьешь, самый важный гол. Вот у него таки получилось. Он очень много работает на тренировочных занятиях. И это воплотило сегодняшнюю победу то есть благодаря его. Еще вопросы, коллеги? сьогодні Ігор Загарський зіграв вперше в цьому році. Як його форма взагалі, як його вихід на полі? Ну, Ігор вже, скажімо, постійно оживає, тобто травма вже, э, скажімо, позаді, набирає кондиції, сподіваємося, що ну, вже в ближайших іграх він зможе себе проявити більше, більше часу на полі. Вот, у нас есть кадровая потеря сегодня, Боря Баранец получил восьмую карточку, поэтому Он нам не поможет. Поэтому будем делать ротацию, будем изменять. Мы так стараемся от игры к игре немножко видоизменять и тактику, и давать, скажем, больше игровой практики разным футболистам. Поэтому в целом мы справились. Еще вопросы? Допилка есть. Ну, Олег тоже, в принципе, уже выздоровел. Опять же, в ближайших играх ну, будем, будем видеть. Если он будет на, на данный момент сильнее, значит будет играть в да, торговом составе. После травмы он уже, в принципе, восстановился. Еще. Все. Спасибо Большое спасибо. Спасибо Спасибо, спасибо вас.